Глава минобороны Франции Ли корню это наш человек. И я вчера писал в телеграмме, французы ж пошли по какому пути, это еще и Деголь э, сделал. У Франции была масса ограничений в НАТО по ядерному оружию и т.п. Деголь вышел демонстративно из НАТО. У них же была штаб-квартира первая в Париже. Он выгнал их <coughs> с Парижа разорвал все отношения, создал полный цикл ядерного оружия, подводного, надводного, авиационного. И э, сказал, как назидание будущим поколениям, что Франции, США это ненадежный партнер, который может выкрутить яйца. И благодаря Деголе сейчас есть такие, как Талис Групп, Навал Групп, MBDA, Аэроспейс, Airbus, которые делает полный производственный цикл вооружения. То есть у Франции сейчас одно из самых худших ВПК в мире, самых худших. И у них нет ни одной патентной детали, по которой надо согласовывать что-то США. Ни одной. И они делают все. Начиная от подводных водок авианосцев, заканчивая истребителями уровня F-35. До 40 до вот эти нового поколения. Поэтому, поэтому, потому. Кроме этого, в Европе, ну мы же должны сейчас ориентироваться на Европу, потому что там Вахмандей правит. В Европе мировой лидер по ВПК, ну пятая компания в мире, это Байсистом. Они сильно кооперируются со шведами. Корпорации шведские отдельно. Поэтому и если нас интересует ПВО, то самки, они намного ярче RTX, а это Рейн, не этот... Э, забыл эту файл. Рейтон, Рейтон. Рейтон, это же ну, делает ракеты ПАК-1, ПАК-2, ПАК-3. У MBDA ракеты ярче. Это французы. Опять Макрон. Поэтому нам надо Туда перенаправлять деньги, даже любые, которые заемные, незаемные, для увеличения объема производства мамбы, самти Потому что сампти работает, у них есть версии, которые могут работать по боевому радиусу 1500 километров. Это не патриот. Патриот это деуванас. <coughs> Потому что иристе, он потише. Иристе может сбивать все, кроме вот этих э, кроме, э, кроме скоростной баллистики. Ну и плюс у нас еще партнеры есть, это норвежцы по Насамсу. Но Насамс это вообще универсальный, они адаптировали эти АИМ-9, АИМ-120, их много этих ракет, они недорогие и тоже хорошая штука. <coughs> у МПК Российской Федерации в полях мы научились она перенаправлять, ну то есть она летит в цель, и она перенаправляется и улетает на 100 метров влево или вправо, теряет э, целеуказание. Но когда они сбрасывают на город, то нужно э, пользоваться ЗРПК, расстреливать подкрылки. Почему? Потому что <coughs> или ЗПК. Потому что так как кучность городской агломерации, и она уходит в сторону, и она попадает в какой-то дом. То есть россияне могли бы и не целиться в этот дом, но из-за того, что работает рэп, цели указания теряются. Это так называемый спуфинг. Это когда БПУа российский летит на Киев, а потом разворачивается, улетает в Беларусь, в Мозер. Финляндия закажет оружие для Украины на 660 миллионов. В Финляндии много толковых тем, начиная от котиров, заканчивая... Этими минометами Патрия, Немо, и это надо масштабировать. Финны, когда воевали с Советским Союзом, то им вообще помогали на три копейки, и то они разбили такую крупную армию. Нам вообще не надо подать в депрессию, в сопли. А, ну, жизнь продолжается. Если встречаете в Телеграме вот эти сообщения, что нам осталось 3 месяца, мы через 6 месяцев умрем, тогда сразу проходите мимо это. Пришли, там вчера выступал вот этот, ну, полупритырочный карас. не рекомендую его слушать, он же просто неадекват. Хотя он университет какой-то закончил. Таурас, он постоянно льдет грязь на левоцентристов Европы. То, что творящий справые в США, мы шавитовитим, да, неадекватные, которые нам руки выкручивают. И вот пришли ХДС ХСС и Мерц говорит, я Таурасы буду отгружать, мало того, там же Таурасы разные есть. <клухи> Вариант для Германии Таураса он летит там на 500 с лишним километров. а есть Таурасы новой разработки до 1000, Крыватая ракета. Ограничений по целям не будет, это говорит левый демократ. И этот говорит, рассказывает, он постоянно хватит этого Трампа, перепуганный этот карас, и постоянно идет понос на этих леваков, так называемых. Я им написал вчера по этому <coughs> Карасю и Иванову. Так если для вас такое левачье плохое, чего вы от них деньги берете? Сейчас вся надежда у Зеленского на левачье Европы. Права вам уже бы достали шляпу, чтобы сосали? Я говорю, не надо харкать и срать в ту крыницу, с которой вы будете вживать воду. До мир сказал, Таура, Седан, я не Шольц. Я не Шольц, дам все. У нас не должно быть новая НАТО, нам не должны Корбаны и Фица качать права, у нас все будет по-другому. Я приглашу Макрона, чтобы он прилетел с ядерным оружием тактическим, сюда. США, выходите из баз, мы, вы нам не нужны, мы делаем свою армию. Плакать не будем. Он пришел, он был представитель правления блэк в Европе. Он знает, что делать. Блэк-Рок это аж, это Мартин, это Рейтон, это Навал <coughs> Групп, это все остальное. Это Блэк-Рок. Навал Групп это Франция. Так, Я что я, вот вчера там был вот этот Якименко и вот этот друг Новохальский. Ну, я так понимаю, по заставке, по посту видно, что они леди дерьмо на <coughs>, Левакову в Европе. Я у многих спрашиваю, а что вам Сорос не нравится? Вот чем? Человек был еврей, которого гитлеровцы искали расстрелять. Он убежал, <coughs> сделал большие деньги в США и помогает демократическим институтам. Во всех странах демократия. В чем демократии плохие? Если бы не было демократии, то такие, как Якименко, например, либо Новохатские, они бы уже давно были расстреляны. Потому что у Якименко два влога назад, они там в каком-то кафе сидели, он Зеленского там дерьмом называл. Ну, если бы не было Сороса, и не финансировал эти все институты, то по него душу бы уже давно приехали. Они что эти все аргументы, э, соросята соросят, они полностью пересказывают эту РТ. Они рассказывают, что Москва ⁇ это угроза, но они повторяют их не полностью уозумными. Муша соросята они для Москвы угроза.